Если вас замучил раздражающий сухой кашель, то есть ответ, есть спасение. Вот такой вот пластырь от кашля, который приклеивается вот либо в области солнечного сплетения, либо на спину. Это биостикер при кашле и простуде. Он облегчает кашель, снимает раздражение слизистой оболочки носоглотки, очищает горло, способствует разжижению мокроты и выведению из дыхательных путей, оказывает благотворное влияние на организм при простуде и гриппе. В составе сок бамбука, экстракт имбиря, стебли эфедры, куркума, экстракт перца, экстракт красавки, масло эвкалипта и этилпарабен. Давайте же откроем и посмотрим. Вот здесь вот есть перфорация, чтобы открыть нам пакетик. Пластырь представляет из себя вот такой вот из нетканого полотна прямоугольничек. Вот. Здесь вот дополнительная полоска есть для удобства и защищена вот такой вот бумажечкой, да? И здесь еще квадратик, именно который пропитан полезными веществами. Вот этим местом мы приклеиваем в области груди, либо на спине, либо уже испробовал на себе. На самом деле всю ночь сплю спокойно, не кашляю, и к утру чувствуется, что действительно идет разжижение мокроты. Будьте здоровы, не болейте, не кашляйте.